Всем привет! Вы на канале Саши Нокс. Сегодня у нас очень большое видео будет, где-то час идти пол. Не знаю, я не рассчитываю время. Сейчас мы с вами загрузим картинку и будем из нее делать очень красивую девочку в виде стиля аниме. Поехали! Загружаем картинку. Я на паузу ставлю. Кто хочет, вот сейчас в скриншоте. Ну, а мы начинаем. Сначала нам надо сделать заливку кожи. Заливаем в бежевый цвет. Сегодня у нас будет не девочка-вампир, а обычная девочка. Я буду сама придумывать аниме, так что не говорите, типа я где-то взяла, волосы у нее будут красные. Потому что мне этот цвет нравится, вот почему. Мы с вами сейчас будем, кстати, уже делать. Начинаем. Сейчас выберем кисть, другую совсем. Нам нужна кисть в виде волос. Масло для волос, по-моему, называется эта кисть. Или что-то такое. Блеск волос. Ну, берем блеск волос, хотя бы вот это, блеск волос, да, вот. Делаем немного поменьше. Если вам какие-то звуки мешают, простите, потому что я у бабушки, так сказать. Ну, не так сказать, а правда у бабушки. Вот, мы с вами делаем красные волосы. Делаем именно как у меня кисть, потому что мы с помощью нее можем даже не можем задеть текстуру, потому что она, можно сказать, и маленькая, и одновременно очень большая, и поэтому очень мне подходит. Я такого размера кисть часто использую. Если вы видите, что я выхожу за край, так и надо, потому что надо вот это серое убрать, чтобы волосы были красные, без всякой серой обводки. Картинку я взяла с интернета, да. Даже не пишите мне, типа, что я не сама рисовала. Я знаю, что я взяла из интернета. Ну и вы знаете тогда. Че уж тут скрывать. Вот. Так, все, как-то так получилось. Сейчас немного сюда сделаем. Немного побольше. Вот так. Вроде ровно, так не знаю. Ну, вроде ровно, ладно. Дальше берем чуть-чуть оранжевый цвет. Да, ой, желтый, чё же я-то. И делаем с вами вот так. У нас будут с вами вот такие прядки. Те самые вы. Как ты угадала? Это же так красиво будет, желтый с красным, я такая. Вы же видели картинку уже на моем канале подобную. Делаем кисть поменьше. Делаем вот так вот. Нет, немного поменьше сделаем. Делаем вот так. Так как, типа, все люди так делают. Так, вот так у нас уже получается. Теперь берем бежевый цвет и вот так закрашиваем лицо. Я не мастер рисования, но меня бабушка почти, скоро будет отправлять в художку. Если вы скажете, блин, почему так медленно? Потому что я еще не хожу в художку, поэтому я и не такая уж и быстрая. В принципе, пока мы разговаривали, я уже закончила. Мы с вами будем делать сначала одежду. Ой, кисть поменяем. Извините-то.
от меня, просто я отвлеклась. Вот такая у нас кисть. Берем вот такой очень малиновый, малиновый, да. И вот видите вот это вот тело обведенное? Мы сейчас его обводим с вами потихонечку. Вроде правильно. Потом мы с вами будем делать салатовые штаны. И эта девушка будет похожа уже из моего канала. Я рисовал девочку, но просто мне так хочется. Девочку. Но это не прям аниме будет, можно сказать. Более типа, чуть-чуть будет на аниме похоже. Но чуть-чуть. Вы скажете, блин, волосы какие-то обычные. И футболка. Я скажу, потом я буду делать всякие блики там. Теперь вы делаем вот эти штаны. Они очень подойдут. Мы делаем вот так линию, где пузика. Ну и, собственно, обводим штаны. Только немного вот так. Повыше линию делаем. Теперь вот это все обводим. Сейчас это будет быстро. Для вас это была секунда, а для меня целая вечность. Закрашиваем. Кисть делаем уже побольше. Можно сказать, на максимум. Да, закрашиваем все. Вот. Мне нравится, как сосходится розовый с салатовым. Поэтому я делаю вот такие штаны салатовые. Извините за посторонние звуки, это сестер спрашивает, что делаешь? Я говорю, снимаю. Вот. Как-то так вроде бы. Я вообще очень люблю рисовать. На моем канале, заметьте, видео с Гачинокс больше, и так больно много с рисунками. Вот, мы закрасили. Как-то скучновато. Берем черный цвет. И обводим штаны. Так, что-то тоненько. Сейчас побольше обведем с вами. Вот, побольше немного обводим, чтобы было немного поярче. И топик сейчас тоже обведем с волосами. Топик сейчас тоже обведем с волосами. Сейчас я опять воспользуюсь магией. Для вас это будет секунда, для меня это целая вечность. Все, я с вами вот так вот уже сделала. Подождите, сейчас будем рисовать, можно сказать, грудь. Мы с вами берем вот такой шар. И вот так вот делаем. Вот так вот. Вот так. Теперь еще раз обводим. Рисуем с вами вот такие туфельки. Делаем вот такие вот туфельки с вами. Вот так вот. И, конечно, делаем заливку. Да, бабуль, свари яички. Ой, извините, ребят, просто я обедать сейчас буду. На вас у меня больше времени, чем на обед. Бабушка смятку или как? Да, бабушка смятку. Ничего страшного. Делаем. Не знаю, бабушка. А что там перекрыли? Сделаю это быстро, ждите. Вот так у нас получилось. Теперь делаем чуть-чуть кисть, очень-очень тонко. И делаем типа шнурочки вот так. Слушай, ты перетерла бы посуду. Вот так. Не помылись? Я сейчас быстро сделаю. Вот так вот делаем. Сейчас покажу, как именно. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так. И вот так делаем. Вот таким вот образом делаем. Подождите. Вот так у нас получилось. Вот.
И сейчас будет вообще полная жесть. Берем лосо и обводим все штаны. Это очень сложно, так как мы не видим, что обводим. Мы вообще не видим, что обводим. Вот, ребят. Вот. Вот так делаем с вами. Обводим лосом. Сейчас я это сделаю быстро. Обвели штаны. Берем желтый цвет с вами. Желтенький. Берем кисть, бисер нормальный. И делаем с вами, вы видели иногда таких девочек, я уже наподобие рисовала. Ой, извините. Ай, теперь мы с вами выходим. И править нажимаем. Берем стерку. Ой, этот цвет. У нас берем цвет и вот так немножко с вами вот так вот сокращаем наши бусинки, потому что они что-то очень вылезают за контур. Так как я не видела вообще контур, как делала, поэтому извините меня, если где-то что-то скривилось, что-то где-то криво сделала. Как могу, так и делаю. Так, вот, почти сделала. Вот, бабуль. Ой, ребят, простите, с бабушкой перепутала. Вот. Так у нас получается. Берем черный с вами, черный цвет. Затем берем с вами бисер нормальный. Еще раз, только уже немного побольше. Ладно, шучу, не бисер. Берем, просто с вами сейчас вверх отойдем. Вот, первая ручка мягкая. Берем, делаем наполовину улыбающийся рот. Здесь делаем полный смайлик. Вот так исправили с вами. Так, и делаем также с остальными смайликами. Сейчас покажу. Делаем таким образом. Делаем это и делаем это. Подождите, сейчас. Так получилось, ребят. Сейчас будем делать блики. Подождите. Делаем с вами белым. Подождите. Берем черненький тоненько. И делаем с вами вот здесь вот, извините за точечку, делаем с вами вот здесь вот небольшой такой, вот так вот, типа мята немного, свисает там и туда. А вот здесь делаем вот так, полоска. Также делаем вот здесь, полоска. И здесь мы делаем с вами вот так. Здесь ремешок у нас идет. С вами белый будет ремешок. Вот. Затем делаем с вами вот так. Так как это типа, ну, можно сказать, джинсики. Ой, ребят, извините, неправильно. Просто вот так, палочку.
И делаем с вами вот так вот, смотрите, хоп и хоп. Так у нас уже выходит. Вот, берем размытие и немного размываем с вами наши блики. Нет, ребят, подождите, не так, не делаем это. Ой, извините, этого не делаем. Берем с вами размытие маленькое. И по краям вот так размываем. Что-то не получается, да, вмятина сделать. Заснимай видео. Так, делаем дальше вот так. Блин, мне не нравится. Делаем, чтобы было просто черное. Дальше. Мы на топе с вами делаем вот так. Вы видите уже. Подождите. Вы скажете: о, ты будешь вот так делать. Короче, я скажу: сейчас. Вы скажете: а, вот так я скажу. Нет, подождите сейчас. С вами вот так, смотрите. Вы скажете: фу, нет. Я скажу: правильно, молодцы. Хотя бы в чем-то разбираетесь. Делаем вот так палки с вами. Вот так уже красивенько. Дальше рисуем с вами носик. Берем красный цвет. Делаем вот такущий круг. И теперь берем с вами размытие. И немного размываем. Так, сейчас. Не получается размыть. Вот так. Размыли. Теперь берем черный цвет. И делаем вот так. Видите? Подождите немного. Наоборот, делаем вот так. Вот так. Приступаем к глазам. Делаем немного побольше. Вот так вот с вами. Вот так, подождите сейчас. Делаем. Извините, сейчас. Делаем реснички. Вот такие сейчас. Вот такие под углом. Стрелки типа. Вот так вот. Так, сейчас, подождите. Тем с вами, чтобы сделать губки, делаем вот так. Делаем вот так немного. Вот так делаем. Сейчас покажу, как по-другому делать. Делаем немного вот так. Берем, делаем такой цвет розовенький. Берем, делаем красный цвет, и его вот так вот делаем прозрачненьким. Делаем губки с таким цветом. И получаются накрашенные губки. И также делаем с вами щечки. Нет, давайте сделаем с вами веснушечки. Будет очень красиво и даже мило. Подождите. Делаем веснушки. Я воспользуюсь. Вот так вот делаем. Делаем веснушки. Сейчас, подождите. Извините за посторонние звуки. Веснушки готовы. Продолжаем дальше. Девочку волосой. Начинаем, вводим фон. Теперь с вами берем большую кисть и делаем вот такое сердечко с вами. И так разными цветами. Так, вот, ребят, делаем разные цвета так. Разными прям. Вот так у нас с вами фон, девочки.
скриньте, берите цвета. Поехали дальше. Затем берем черный цвет и берем бабочки с вами. Ну, сначала цепь. Цепь нам пригодится с вами, чтобы сделать очень красиво. Мы с вами будем делать вот так, смотрите. Вот так будем делать. Цепь в виде сердечка с вами. Вот такое вот сердечко получилось. Так, дальше берем с вами бабочки. Где бабочки? Мы сейчас с вами найдем бабочек. Блин, где же бабочки? Где бабочки? Подождите, сейчас, подождите. Делаем вот так вокруг бабочек. Красивеньких. Так, сейчас побольше сделаем. Так, готово. Вот так вот у нас получилось. Дальше. Подождите. Дальше делаем с вами татуировки. Поменьше делаем вот так бабочку на руке. Затем берем с вами, давайте, перо. Возьмем вот так вот на руку. Ой, слишком большое. Вот так вот. Затем берем с вами, давайте. Ой, клевер какой большой. Клевер. Затем листик вот такой давайте. Давайте еще гинко. Ой, сейчас побольше сделаем. Гинко, да, затем листья. Вот так вот раскидаем. Затем лист. Что такой большой? Так, лист с вами. Сейчас вот так лист. Затем роза контур. Дальше пион. Пион готово. Вьюнок, вьюнок. И последнее. Давайте вот эту ноту. Теперь рисуем наушники. Поехали. Делаем с вами сначала вот так наушники полукруглые сбоку. Вот так вот. Потом делаем сам провод от них. Вот такой. От наушников. Маленький, но потому что у нас еще кое-что будет на наушниках. Затем рисуем кошачьи ушки. Так вот. Треугольнички. Делаем их побольше. Закрашиваем. Так вот, такие ушки. Чем берем розовый. Такой вот. Берем. Вот. Получается у нас вот так. И теперь берем с вами ноты. Ноты должны быть вот такие коричневатые. Такого цвета у нас нету. Вот так сойдет. Ищем ноты.
Вот наши ноты. Сначала делаем ноту такую. Сейчас побольше сделаем ее. Вот такую ноту. Потом вот такую ноту. Потом еще раз такую. И, ну, и еще раз вот такую. Но она уже будет другая. Берем с вами этот же цвет. Делаем его очень-очень тоненьким. Делаем сюда, как и здесь. Листаем. Вот делаем такую же палочку. Надо потоньше. Вот. И делаем таким же цветом ножку. Получается, так, сейчас ножку делаем вот сюда. Так. Похоже уже на другую ноту. Так, все. Картина готова. Ой, чуть не забыла. Берем наш носик. Немного. Большая. Прям чуть-чуть. Вот так и делаем с вами такой пирсинг. Сейчас сделаем. Давайте вообще не этот нос. Так, закрашиваем. И по бокам розовый. Так вот, все, незаметно даже. И берем черный цвет. Делаем с вами нос. Я не профи по носу. Блин, даже не минус 30. Какой же кринж, скажете. Давайте вот так. Дальше берем чуть-чуть тонкий и делаем вот так с вами пирс. Нет. Сейчас вот так. Пирсинг готов. Вот такая девочка. Всем пока-пока. И у нас с вами 28 минут. Не полчаса, но все же нормально. Это полчаса, потому что 2 минуты плюс мы с вами там останавливались. Я сама там все делала. Поки-поки. Нет, не поки-поки. Вы что, думали, что я уже ухожу? Нетушки, нетушки. Мы с вами делаем теперь эту сеточку. На животике. Извините, моя сестра просто бешеная. Сетка готова. И я еще хочу с вами напомнить вам. Ремешок мы же хотели с вами делать. Ай, хотела еще вам сказать. Сейчас. Белый ремешок у нас будет с шипами. Такими мы делаем шипы. Вот так вот. Ремешок надо сделать прям черный-черный. Без всякой обводочки. Сейчас мы с вами сделаем ремешок без всякой обводочки. Чтобы у нас получились черные шипы. Иначе просто будет с контуром сливаться. Так, делаем шипы с вами. Чуть про ремень даже не забыл. Делаем вот так вверх-вниз, вверх-вниз шип. Ну и последний вниз шип. Берем беленького немножко, серенького, точнее, такого. Делаем маленький треугольничек серый внутри шипа. Ну как, у меня это не похоже на треугольничек. Берем теперь беленький, чуть-чуть, прям такой малюсенький. Делаем с вами тоже типа треугольничек. Чуть берем побольше.
так вот делаем чуть-чуть беленькую точечку. Вот так. Все, такая у нас девочка получилась. Все, мы рисовали это полчаса. Скажете, блин, как мало, блин, как мало. Просто, ребят, я как вам, подписчики, это вам. Как-то так. Я старалась. Вы скажете, все, ну ладно, я скажу. И оканчивается наш рисунок с вами на цепях. Мы делаем с вами цепи. Такие берем, круглые. Черные. И делаем вот от этого вот так цепи. Так вот. Так у нас с вами получилось. Пока-пока. 31 минута, это много. Всем пока, вы были на канале Саша Нокс. Мы рисовали вот такую девчульку. И сейчас вы увидите, что мы уже на канале такую рисовали. Вот наша девочка вот такая получилась. И вот это прям с ней не разлей вода почти, да, вот эти вот. Вот это вот. И вот это вот. Даже можем вот так представить. Сейчас это перезагрузится, это другое. Не разлей вода. Ладно, всем пока-пока. Вы были на канале Саша.